Love. Здравствуйте, прапорщик груду. Здравствуйте. И характер движения вашего вызывает сомнения в умении управлять транспортным средством. И в чем он заключается? Провее принимаете резко. В чем заключается? Потому что я проверил. Резкое изменение, есть. да, направление движения. Видите вот эту штучку великолепную? Называется да. видеорегистратор. Вот. Знаем, да. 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 Вот когда потом ваше начальство просмотрит, как я ехал. Да. Хорошо. Да. Что И вы хотите? у вас все в наличии? Конечно. Давайте посмотрим. Что именно? Водительское удостоверение, свидетельство о регистрации. Имеется вас. Знаем мы, что вы видеорегистратор у вас, все нормально. Но Хорошо. вы двигались по правому ряду, потом перестроили в левом ряду, потом перестроили. Вернее, двигались в правом ряду, потом резко перестроились в левом. Ну вот Надо все это просмотрим на видео, без проблем. Да. Без да, проблем. Да, да, да. Дмитрий Олегович, все просмотрим. Ваше служебное удостоверение можно? Что говорите? Ваше служебное удостоверение можно, пожалуйста? Еще раз. Не Ваше служебное удостоверение. Да, Можно, да. пожалуйста? Общем, просто говорите, транспорт идет. Я приоткрою окно, хорошо? Да, отлично. Видите, вам будет удобно, слышно. Рудой Вячеслав Леонидович. Согласен. Так, действует до... Там да, все там... 20.08.11 да, года. Да, Скоро да. заканчивается. Продлим. Учтем ваши замечания. Нормальный вы человек, все, но... Я знаю, слышали мы вашу фамилию, что вы постоянно как бы оспариваете действия ГАИ. Но это вы имеете на это право. У нас потратим. Счастливо. оставайтесь аккуратнее ездить. Всех благ. До свидания. Все. Счастливо.